Суровая зима близко, поэтому все мы задумываемся о том, как мы будем греться, чем обогреваться в эти зимние дни. Конечно, в этой связи приходит в голову подбор каких-то, может быть, аксессуаров, связанных с каминами, с печами. Сегодня хочу показать вам вот такой вот каминный набор. Интересная очень деталь, этот набор сделан в Украине, сделан очень качественно, я должен сказать, не уступает многим зарубежным образцам, немецким или итальянским, а в чем-то даже их превосходит. Значит, он отлит из бронзы, 4 инструмента, как бы таких вот самых распространенных, которые встречаются в каминных наборах. Это щетка, вернее такая вот метелка для углей, такой вот совочек, кочерга, вот так вот она выглядит, вот, и щипцы, тоже такой незаменимый аксессуар, если вы ухаживаете за камином. Значит, все, еще раз говорю, отлито из бронзы, отлито украинскими мастерами. Очень благородный набор, сделан в лучших традициях, можно сказать, литья из бронзы. Ну вот, держа его в руках, я могу сказать, что, в общем-то, не вызывает сомнений качество этого набора. Я думаю, что вы ощутите те же эмоции, когда возьмете его в руки, когда его закажете и купите. Но должен сказать, что в магазине Купи Сувенир есть определенный выбор подобных аксессуаров. Вот, вы всегда можете к нам обратиться, если что-то непонятно или сложно совершить выбор, мы придем к вам на помощь. Спасибо.